Немного Израиля не помешает. Как вы помните, кто смотрел мой влог из израильского зоопарка, там павлины гуляли просто так по территории, у нас они в загоне. Кто не видел, ссылка в описании, посмотрите, это очень любопытное видео. Вода, кстати говоря, довольно-таки теплая. Ну, для рук 100%. Насчет купания не знаю. Очередной самолет. Знаете, кто-то говорит, что ненавидит, когда какие-то посторонние звуки, ну, типа, когда человек живет у железной дороги или что-то такое. Я вот не знаю насчет железной дороги, но я точно знаю, что если бы я жила где-нибудь вот так вот, когда каждую минуту летают самолеты, мне бы не надоело. Такие палки страшные, похожие на змеи вообще. Я что-то уже не уверена, что здесь есть какие-то мосты. Хотя по карте здесь целых 2 моста у меня должно быть на пути. И еще какой-то источник, кстати говоря. Я типа ищу источник, он мне очень нужен, в кавычках. Но вы будете смеяться, но я его нашла. Вообще внезапно, вот он. Я просто заходила, когда в эту усадьбу, там мама с дочкой такие, блин, где мы ничего не нашли, находит тот, кто не ищет. Запомните. Сейчас налью себе водички, потому что я уже довольно много своей воды выпила, чтобы не покупать. И пойду дальше. За наше здоровье. Холодная, но очень мягкая, очень вкусная вода. Я хочу такого качества воду пить каждый день. В общем, у меня полный return to innocence. Про самолеты, про звук самолетов я поняла. Для меня, знаете, это как медитация. Вот реально как медитация. То есть кому-то нужно включить какую-то успокоительную музыку, успокаивающую, да, кому-то там еще там душ, какую-нибудь ванну принять. А мне вот самолет, пожалуйста. Серьезно. Я в какое-то состояние нуля просто превращаюсь в хорошем смысле этого слова. У меня сейчас стойкое ощущение, что я где-то в парке Нешер в Израиле, и где-то недалеко бегает моя спутница Илануш. Но нет, нет, я под Москвой. Какое-то такое же странное ощущение. Ну, в смысле странное, что похоже. Мосты в парке Нешер, конечно, больше потрясают, нежели здесь. Но здесь они, конечно же, старинные, там нет. Я, знаете, не из тех людей, которые говорят, фу, сравнивать плохо, везде уникально. Да, везде уникально, но почему я не могу сравнить? Как бы это мое личное дело, как мне кажется. Так что, да. Тем более, если это положительные какие-то ассоциации, то почему бы и да?